Друзья, всем привет! Вы на канале в хоккее. В этом видео хотелось бы обсудить одну из самых играющих команд КХЛ – московский «Спартак». Стиль игры «Спартака» нравится всем нейтральным болельщикам. Это такая фестивальная команда. Хотелось бы это отметить за основу, так как очень мало команд нашей лиги играют в таком ключе. Наряду с «Северсталью» это две самые привлекательные команды в лиге при игре с шайбой. Смотреть «Спартак» действительно интересно. Одни разгромы СКА в прошлом сезоне в Питере чего стоят. 5-0 и 7-2. А дерби «Спартак-Динамо» последние 2 года – одно из самых захватывающих в КХЛ. Оба этих сезона команду возглавляет Алексей Жамнов, и оба раза «Спартак» вылетает в 1/4 Кубка Гагарина. Хвалить Алексея нужно, но такой стиль игры даже при суперсоставе не всегда дает результат. Как пример Вячеслава Быкова в Салавате в 2010-м, когда он вылетел в 1/4. А уж если у тебя состав нынешнего «Спартака», то выиграть в разы сложнее. Хотя, возможно, это не первоочередная задача. Последний сезон «Спартак» чуть не вышел в полуфинал. Все хорошо, если не учитывать несколько факторов. И первый из них – это ситуацию с вратарями оба сезона. Как и кто определяет в «Спартаке» голкиперов, Жамнов сам или тренер по вратарям, мы не знаем. Однако последний рубеж команды всегда вызывает вопросы. В первом сезоне была связка Рыбар-Кореев. При хорошей игре и того, и другого ставку сделали на Рыбара, а Кореев был бэкапом. Команда шла высоко, но ближе к концу сезона «Спартак» неожиданно для многих взял Дмитрия Николаева, которого в том же сезоне СКА отпустил в «Нефтехимик», а в Нижнекамске тот сыграл всего 2 матча и с ним решили расстаться. В «Спартаке» же Николаев постепенно начал играть все больше и больше. Кореев совсем перестал появляться на льду, а основной Рыбар оставался все чаще в запасе. Плюс Рыбар получил повреждения, и в плей-офф Николаев был основным. Выглядело это немного странно. Когда Рыбар был здоров, он играл хорошо, серьезных ляпов не допускал, но даже перед травмой играл меньше Николаева. Сам Николаев надежностью не поражал, периодически пропуская свои голы. Но и откровенно слабых матчей не было. С Кореевым в итоге расстались, но по ходу второго сезона в команду взяли Артема Загидуллина, которого «Металлург» отпустил также в «Нефтехимик», где он не был первым номером. Подвигов он там также не совершал, как и Николаев, но именно из «Нефтехимика» Загидуллин перешел в «Спартак». Чем он так привлек внимание спартаковских тренеров, остается загадкой, но он стал первым номером, а Николаев вторым. Рыбар же команду в итоге покинул, хотя выглядел самым надежным вратарем в «Спартаке» за эти 2 сезона. В плей-офф Загидуллин играл почти без замен и явно команду не выручил. Особенно в последних 2 играх с Салаватом, пропустив легкие шайбы. Это стоило «Спартаку» вылета. Конечно, проигрывает команда, но Зага не взял свое. Самое интересное, что на рынке постоянно появлялись и есть вратари сильнее и не дороже по деньгам. К примеру, Михаил Берлин, тогда еще из Сочи, да и сейчас «Авангард» его отпустил. Но «Спартак» продолжает верить в связку Загидуллин-Николаев. И не видно, чтобы они искали другие варианты, при том, что Николаев продлил контракт. Второй фактор – защита. Учитывая игру в обороне «Спартака» в целом и защитников в частности, вратарь здесь должен не просто брать свое, этого мало. Он должен играть сверхнадежно. Из команды в прошлом сезоне ушел тренер по защитникам Игорь Уланов. Но ни с ним, ни после него команда не отличалась надежностью при игре в обороне. В «Спартаке» в основе очень много молодых защитников, а это значит нестабильность и недостаток опыта. Орлов, Савиков, Иванов, Королев, Бычков – защитники хорошие, но не окрепшие как нужно для больших дел. С другой стороны, мы не знаем цель, возможно, с результатом там не торопятся. Очень нравится Орлов, по-спортивному наглый и уверенный защитник с хорошим катанием. Савикова вообще в «Спартаке» оценивают потенциально как топ-защитника. Предложили ему новый контракт с повышением, но неужели он так хорош? Как бы он так и не остался в подающих надежды. При этом всем контракт ему дали двусторонний. Чайковский был лучшим защитником в первый сезон. Во второй, непонятно по каким причинам, пропадал из состава. Играл мало, неизвестно, рассчитывают на него или нет. Лидерами обороны были Миронов и Вишневский, которых также вряд ли назовешь надежнейшими игроками. Миронов явно не защитник, на котором все держится, да и травмы ему мешают. Все-таки он не ведущий, а ведомый. Глупо советовать Алексею Жамнову, но после вылета от Салавата он сказал следующее: «Нам не хватило опыта». А почему же вы не взяли опытных по ходу сезона? Вам ведь и нужны защитники вроде Блажиевского, такого формата, которые сыграют понадежнее и попроще, на результат, от которых знаешь, чего ожидать.
Ведь на данный момент из основных 7 защитников в «Спартаке» играет 4 молодых, а это очень много, если команда рассчитывает что-то выиграть. Вернулся Ким, который уже играл в «Спартаке» при Жамнове. Также «Спартаку» не хватает защитника на синюю линию, креативного на большинство. Здесь встает вопрос финансовой части. Возможности у «Спартака» есть, но ими нужно грамотно распорядиться. По деньгам они не в топах, но от пола зарплат они находятся далеко. Выиграть что-то будет тяжело, но и шажок вперед сделать реально. Третье. Отношения Алексея Жамнова и руководства «Спартака» неоднозначные. Казалось бы, тренер дает лучший результат в «Спартаке» за последние годы. Игра «Спартака» вызывает восхищение. За это стоит Алексея похвалить. Ведь мало тренеров, кто у нас играет в такой хоккей. Но руководство недовольно, что Жамнов не пускает начальников в раздевалку. Алексей Юрьевич считает, что есть тренерский штаб и игровой состав, и лишних там никого не должно быть. Учитывая ситуации с Заседой и Цыплаковым, можно ожидать чего угодно, но Жамнов по-прежнему в должности, хотя слухи ходили разные. По нападению все более-менее стабильно. Все тройки играют в классный хоккей. Это тоже заслуга Жамнова. А как прибавили ребята, такие как Беляев, Филин, Лукьянцев, Пашин. Ружечки предложили большие деньги в новом контракте. Но опять, как ни странно, он двухсторонний, как и Савиков. Перекос в сторону нападения у «Спартака» приличный. Вместо пары нападающих можно пригласить вратаря или топового защитника. Но «Спартак» берет нападающих. Коростелева, Локхарта, Ярового, Воробьева, Холодильного. А значит, кто-то из форвардов покинет команду. Пока ушли лишь Галимов и Локтионов. В целом рисунок ясен. Лидеры все те же. «Спартак» очень яркая, интересная атакующая команда, которую и сделал Алексей Жамнов. Такой она и будет в новом сезоне. Друзья, если вам понравилось данное видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всего доброго и до свидания.